Доброго времени суток, друзья. Ну что ж, пришло время проверить результат данной присадки, которая предназначена для ликвидации шума гидрокомпенсаторов. Ну, звучит, конечно, как-то фантастически, что это может как-то помочь, но это же ликвимоли. А ликвимоли по-любому может, думаю, справиться с этим, ну, учитывая репутацию данной конторы. Ну, собственно, машина проехала с момента последнего видео. Но, в принципе, не последнее, это было единственное видео про гидрокомпенсаторы данной машины. Так вот, сегодня 100 моментов. Проехала машина 106 километров в городском режиме с точки А в точку Б, без всяких тапков на трассе. И сейчас мы будем заводить машину и слушать, что же могло измениться, вернее. Ну все, друзья, коляска завелась. И будем слушать. Такое ощущение, что где-то попахивает маслецом. Непонятно откуда. Сквозь повышенные обороты все равно прослушивается, как стучат гидрачи. Не так ярко выражено, но тем не менее звук есть. Либо у меня паранойя. Мне показалось на старте звук гидрокомпенсатора. Ой, запах масла. Ну, более чем уверен, что, возможно, в данном случае присадка не поможет. Нет, я не говорю и даже не намекаю о неэффективности данной присадки. Если у гидрокомпенсатора уже конец, то, по-моему, ничего не изменится. Как они стучали, так и будут стучать где-то по любасу. Но я надеюсь, что все-таки помогут, но хотя уже принято решение менять гидрачи, чтобы не было такого стука. Также напомню, что залито масло ликвимоли. Азия, Америка, по-моему, называется. 5В30. Ну и залита присадка после замены. Проехал, сколько нам, километров 50 я проехал, ничего не изменилось. Как стучали гидрачи, так и стучали. Вот. И все проблемы начались после замены масла. То есть, как раньше, они на холодную стучали, потом, прогреваясь, двигатель, на прогревном двигателе они уже не стучали. После заливки масла, увы, они стучали даже на прогретом двигателе. Ну, слышно характерный звук. Вот здесь по-любому я буду менять гидрокомпенсаторы, все 24 штуки, они уже заказаны. Также буду менять форсунки, так как в данной машине идут форсунки, ну, капают. Это легко определяется, льют ли у вас форсунки или нет. Колкер, жор, бензина большой. Машина на холодную заводится без проблем. То есть вы ее завели, прогрели. Глушите, тут же заводится, она без проблем заводится. То есть если вы будете глушить и заводить ее даже на горячую, без проблем запуск будет идеальный. А вот на прогретую машину, если вы оставите на минут 20 и более, там до 40 минут, ну, стартер будет крутить 3-4 секунды по любасу. Это у вас капающие форсунки. Как-то так.
С момента запуска двигателя, ну, прошло около 5 минут. Гидрачи также стучат. А точнее, возможно, один стучит. Звук такого одиночного стука. Обычно они так толпой стучат. Если... Может, даже тут всего лишь один гидрокомпенсатор угандошенный, а другие, возможно, более-менее так. Ну, по-любому менять все придется. Чтобы быть уверенным, что все. Ну, машина уже стопудово нагретая. Ну, почти нагрелась. 80 градусов примерно уже. Двигатель. И самое любопытное наблюдение, что они, когда холодает на улице, ну, не дождя никакой, влажности воздуха нету, как просто похолодало, гидрокомпенсаторы перестают стучать. Именно в жару и в мокрую погоду они активно любят постучать. Ну вот звук пропал. Он может больше не появиться вообще, может появиться. Все зависит, если пойдет дождь, допустим, вечером, они будут, возможно, стучать. Но опять же, учитывая, что тут есть присадки, она все-таки какую-то роль выполняет, возможно, эффект тишины продлится дольше. Ну что ж, 156 километров после заливки присадки. Вот примерно такой результат. Ну, до замены гидрокомпенсаторов буду наблюдать дальше. Естественно, если кому интересно, будете смотреть, наблюдать это действие в третьей части видео, если оно, конечно, выйдет. Ну, собственно, желаю всем удачи, увидимся позже.